Доброе утро, дорогие телезрители. Мир вам и счастье всегда. Дорогие, встаем и думаем, что жена просит, и кому я должен, и от кого я жду какую-то сумму. Да, бывает такое. И может это часто. И может бывает и больше. Почему у того больше, а у меня нет? Почему у того есть удача? Вроде клиенты сами подходят к нему, а я ищу хоть одного клиента. Почему тот одет такие одежды, а у того есть такая машина, а у меня ни то, ни другое? Да, бывает такое. Есть богатство, есть нищета. Но давайте размышлять, как можно ценить богатство и какие меры для того, чтобы определить, человек богатый или нет. Разве это в количестве имуществ или во что-то другое? То представьте, если у кого-то есть много денег, но нету профессии, нету знаний и нету культуры, и делает то, что он желает, и поступает, как ему хочется. Но за то, что он тратил, будет отвечать? Будет. А представьте, тогда, когда человек нищий, но у него тоже нет культуры, и желает делать что угодно, как угодно, и ему все равно, что правильно и что неправильно. Разве если бы он имел какое-либо имущество, поступил бы правильно? Нет. Поэтому сказано о том, что люди делятся на 4 категории. Знающий человек и понимаете, что добро и что зло, и что запрещено, и что дозволено Богом, и одновременно состоятельный, то такой человек, да, раз духовно богатый, то и это материальное богатство помогает ему делать еще лучше. А бывает, что человек несостоятельный, даже нищий, но он имеет хорошие, глубокие знания и разбирается, что дозволено Богом, а что запрещено, что добро и что зло. Но пожелал бы, если были бы какие-то либо имущества, то он бы хотел делать и то, и другое, и третье, благое, хорошее, доброе дело. То такому такое же положение почетное. А третья категория лиц – это люди, которые имеют богатство материальное, но нищие в культуре и в знании. И не разбираются, что дозволено Богом, а что не дозволено. И расходуют то, что они имеют, как угодно. Даже есть такие, которые тратят деньги, чтобы делать вред другому. Или чтобы нападать на того или на другого. А эти в унизительном положении. А 4-я категория – это категория тех лиц, которые нищие и в культуре, и в имуществе. Но пожелали бы, если бы они имели какое-либо богатство и состоятельность, то хотели бы делать, как те нищие в культуре и состоятельные в материальном богатстве. Эти тоже в унизительном положении. Поэтому богатство духовное, а нищета тогда, когда есть низкая культура и нету духовности. Поэтому смотрите друг на друга не именно настолько, насколько тебе нужно то, что в кармане другого, а смотрите друг на друга именно таким образом, чтобы научиться у него те высокие культуры, которые он имеет, как он поступает, как вежливо говорит, как он и произносит свое приятное слово с улыбкой. Вот это состоятельный человек, у кого есть высокая культура и нравственность. Для такого человека, то деньги сами бегают, а для нищего в культуре, то убегают от него. Поэтому думайте, как нужно поступать и как можно говорить, и о чем говорить,
тогда, когда хотите обогащать себя. Будьте духовно богатыми.